Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Уильям Вордсворт, английский поэт и романтик, как-то мудро заметил: когда суетный мир надолго отрывает нас от лучшего, что в нас есть, когда заботы невыносимы, а удовольствие в тягость, каким милым и приятным бывает одиночество. Все величайшие традиции мудрости в мире приходят к единодушному выводу: чтобы восстановить связь с подлинным «Я», надо найти время, чтобы побыть в тишине и покое. И эта истина особенно актуальна в наше время, когда современные технологии захватывают полностью человеческую жизнь. Живое общение становится редкостью, а о времени наедине с собой мы уже даже перестали и мечтать. Стало привычным проводить время вместе с семьей или друзьями и присутствовать при этом виртуально где-то еще. Исследования этого года показали, что 89 респондентов использовали свои мобильные телефоны во время последней встречи с друзьями, а 82% из них считают, что именно из-за телефонов разговор не ладился. Проблема кроется в том, что большинство людей не умеют оставаться наедине с собой и боятся одиночества. Недавний эксперимент психолога университета Вирджинии доказал это. Людей попросили посидеть в кресле и остаться наедине со своими мыслями в течение 15 минут, без книг и девайсов, и при этом не уснуть. Результаты шокировали. Большинство участников эксперимента предпочли подвергнуть себя мягкому электрошоку, только бы не оставаться наедине со своими мыслями. А американка-психолог Ялда Юлс в 2014 году провела в детском лагере исследования, касающиеся детской зависимости от девайсов. Результаты показали, что уже после 5 дней без телефонов и планшетов ребята смогли лучше распознавать эмоции актеров в видеороликах, чем дети из группы, которым разрешалось пользоваться девайсами в любое время. И этот факт еще раз доказал, что проблемы с общением в нашем современном мире начинаются уже с юности. Подростки предпочитают уткнуться в телефон и в молчании оставаться долгое время. И многие родители готовы с радостью к ним присоединиться, не осознавая всей опасности этого занятия. Интересно, что один из основателей современных гаджетов Стив Джобс на вопрос, любят ли его дети айпады, ответил просто: они не пользуются ими. Дома мы запрещаем проводить время за этим увлечением. Наверняка гений своего времени Стив Джобс знал что-то, чего не знают простые обыватели, и уберечь детей от ранней зависимости считал своим прямым долгом. Мы, взрослые, часто ведем себя так же, как и дети, хотя ответственность за свое будущее лежит на нас. Мы оправдываем себя тем, что этот мир не терпит промедления, что мы должны быть постоянно на связи и в курсе всех событий. А еще говорим себе, что остаться в тишине и покое нет времени. Но это все равно, что утверждать, будто вы так спешите, когда ездите на машине, что вам некогда заправиться бензином. Рано или поздно все равно придется остановиться. Поэтому лучше сделать это сейчас. Остановитесь на секунду и вспомните, когда в последний раз вы оставались одни, без телефона, компьютера и телевизора. Когда в последний раз вы прислушивались к тишине своих собственных мыслей, искали ответы на вопросы о себе и своем месте в этом мире. Ответы, которые найти можно, только оставшись наедине с самим собой. Я желаю нам всем искать и находить такие минуты. Возможно, в них мы сможем найти что-то очень ценное для нашей жизни. Будьте счастливы сегодня и всегда.